Компания Пеннагрев разрабатывает, проектирует и производит электронагреватели для шкафов автоматики и пожарной сигнализации. Наша новая разработка, плоский нагреватель, интегрированный непосредственно в DIN-рейку, позволит избежать промерзания электрооборудования и выпадению конденсата, способствующему окислению контактов. Благодаря данной конструкции, возможен как общий обогрев шкафа, так и локальный, под любой необходимый элемент сборки. Еще одним преимуществом данного нагревателя является простота и надежность крепления на DIN-рейку. Компания Пеннагрев производит нагреватели для шкафов автоматики, для работы с напряжениями 6, 12 и 24 вольта. Температура данных нагревателей – 60 градусов. Мощность от 1 до 4 Вт. Задать интересующие вас вопросы вы можете на нашем сайте, а также в сообществе ВКонтакте и Telegram. Ссылки в описании.